Всем привет, это Астрори. Я рад представить вам новые выпуски Поки-комиксов. Это истории о зимних приключениях наших героев. Поки-комикс «Метель», часть 2. Куда они делись? А снег все сильнее. Ладно, не все так плохо. Просто заблудился в лесу в метель. Знал же, что не стоило надевать шарф. Чермелеон будет так зол. Это будет хуже, чем если бы я просто испачкал его. Гролет! Флориан! Они, скорее всего, уже вернулись обратно. И мне тоже стоит так сделать. Если я смогу найти путь назад. Я ничего не вижу. Ладно, я долго бежал по прямой линии. Так что если я развернусь и пойду прямо, то выберусь. Проще простого. Это место кажется знакомым. Да? Да? Вау! Ай! Ой! Уф! Аут! Ох, откуда взялся этот холм? Ай! Ай-яй-яй, моя лодыжка! Помогите! Я здесь внизу, я не могу ходить! Ветер такой холодный. Ну же, давай. Давай же, ты можешь использовать угольки, чтобы согреться. Это дым или просто мое дыхание? Помогите! Смирись, никто не услышит тебя из-за ветра. Я не могу дождаться, когда ситуация станет еще хуже.